Довольно. Белорусские пранкеры. Ой. Алло, Владимир Датаныч! Да -да. Здрасте, расскажите нам анекдот какой-нибудь. Что Худые, но толстые. Скини фэт. Да вот это внешний жир. И он у вас выше нормы получается на 5 единиц. Увлекательным материалом посвящен наш следующий сюжет. Мало кто знает, кто такие пранкеры. Раньше этих людей называли просто телефонными хулиганами, но со временем они выросли и превратили это в целое течение. Пранк образовался в 1989 году э, в России. А у нас он пошел с 2008 года, когда просто даже белорусские ребята решили вот найти жертву. Наш первый герой – пранкер со стажем. Его было очень сложно уговорить на интервью, так как жертвами этого человека стали многие известные люди. Алло, здравствуйте, Никита. Опа, Джигурда. Опа, Джигурда. Что дальше? Что дальше? Цель, цель звонка какая. Голос дьявола у меня. Дальше что? Ну? Так я спрашиваю, какая, какая цель? цель спеть вам Звездный. с вами. Очень много звезд. Вот, например, Владимир Винокур. Мы с ним очень хорошо дружим. Он нам анекдоты рассказывает. Вот. И помню, когда приезжал в Минск на концерт, пригласительный нам предоставил на свой концерт. Вот. Димка Дебров раньше тоже ругался, но сейчас вроде более-менее как-то так тоже начал узнавать фишку. Руслан занимается пранком уже 10 лет. Последнее время полем для работы стал скайп. Там на свою удочку он поймал Дмитрия Деброва, Викторию Тарасову, Юрия Куклачева, Владимира Винокура. Алло, Владимир Натаныч? Здрасте, расскажите нам анекдот какой-нибудь. Но это редкий случай. Обычно известные люди бросают трубки или блокируют телефон после звонка. Алло, Миша, что у тебя под шляпой? Твоей мамы. Ну, что так грубо-то? Это был Боярский. Вы записали? Но не только звезды становятся жертвами пранкеров. Например, самой известной из них является бабушка из Ростова, которую парни доводили более пяти лет. К счастью, под конец ее жизни они с ней подружились. Вообще, когда ты занимаешься жертвой, то... Так или иначе, хочется узнать, как человек выглядит, как он живет. Вот мы и решили съездить к ней в Ростов-на-Дону. Значит, объявили на форуме гор денег, собрали и денег. А вот жертвами Андрея становятся чаще обычные белорусы. Ну, это простые люди. Вот, примеру, похимчик Олег это бывший милиционер, э, пенсионер. Ну, вот, его жена Семкина Елена, это бывшая уголовница. Сейчас Андрей уже не занимается такими звонками, но только для нашей программы он сделает это снова. Его жертвой станет известный продюсер Владимир Кубышкин что мы делаем э, втроем одно общее дело. Э, э, ну там бу тогда... да там будешь вместе с ней все мутить я дам денег и все это самое главное. Тут я ставлю тут я ставлю. Деньги, деньги, Опять ты меня перебиваешь. Очень очень важная важная составляющая без них все равно ничего не получится. Не, ну так мы с тобой кашу не сварим. А вот наш следующий герой пранкером не является. Он профессиональный пародист. Алло. алло здравствуйте. С Новым годом у вас, с наступающим Рождеством. Владимир Жириновский беспокоит. И что смеешься? Что и реально печаль жили? Алло. Да, алло. Алло, ну все, как у вас дела? Нормально? В Белоруссии все хорошо? Я просто приехал здесь недавно, вот буквально пару дней в Беларусь на Новый год. Однако пранк в Беларуси приравнивается к хулиганству, а это уже административное правонарушение, что может нести за собой штраф или даже арест. Поэтому не следует повторять подвиги наших героев, ведь никому из нас не хотелось бы стать жертвой их.